я на море. Сегодня я на кафе. Тут я там на море. Вот там море. Я просто хотел снимать влог, чтобы вам было немножко поинтереснее. Так, подожди. Покажу море. Вот. Какая красота. И вот это еще. Мне надо сказать одну вещь. Я просто хочу куда-то идти, снимать влоги. Я не могу просто снимать влоги, я просто там занимаюсь делом. Не могу снимать видео и влог. Да, вы понимаете это, что я влог не снимаю много лет. Я не снимаю вообще ни одной, нет чуточку такой, не снимаю, потому что я задел. Я знаю, что делать, но я очень хороший мальчик. Я на лагерь пойду, потом я первый класс. Я лагерь пойду, там бассейн, кино, там. Я уже закончил все, 5 на класс. Да. Потому что я первый класс уже все, во второй класс пока. А что делать? Смотрите на море. Как красота, бля. Я не могу уставить это море. Это очень красота. Но потом принесет наш заказ. Мы тут что-то заказали. И да, здесь какой-то птичка идет. Вот, смотрите. Вот у него в голове иллюминатор.